И снова доброе утро, наши телезрители. В продолжении программы в это время традиционно у нас гости в студии. Интервью, конечно же, запишем. А тема у нас такая. Художественная выставка, посвященная осени Гюссергиси и Кибин-Ермебейш, открыта в региональной художественной галерее. Она организована объединением художников Гагаузии и Гагауз Арт. На экспозиции представлены 41 картина. Это портреты, пейзажи, анималистические и стилизованные композиции, выполненные в технике масла и пастели. Их авторами являются 9 художников творческого объединения Гагауз Арт. А вместе с нами этим добрым утром художники, которые традиционно выставляют свои работы на выставках Гагауз Арт и на других тематических выставках. Нина Пеева и Федор Дулогла, художники и члены творческого объединения Гагауз Арт. Я вас приветствую. Доброе утро. Доброе утро. Как настроение у наших творческих личностей? Ой, несмотря на то, что уже осень затянулась, скоро зима, все равно настроение хорошее. Сами себе создаете? Да. Либо Да, погода помогает? Погода помогает, ноябрь теплый. Ну да, Все, очень прекрасно. все нормально. Как вы воспринимаете идею нынешней осенней выставкой? Ну, так как и всегда являетесь участниками данной выставки, осень у вас с чем ассоциируется? У нас уже сложилась хорошая традиция. Мы делаем ежегодно осенние и весенние выставки. Это своего рода как бы небольшой отчет художников за полугодие, да. Вот. И, конечно, мы стараемся как-то отразить вот именно осеннее, чтобы вот с оттенком осени, да, было. Весеннее, значит, то же самое. Ну, что хочу сказать еще? Эмоциональный настрой и ваше видение осени в ваших работах, которые представили на данной экспозиции. Конкретно моих работ, что ли? И ваши, и Нины, да. Видение осени. Ну что, я выставил 3 работы всего лишь навсего там. У меня центральная работа – это портрет девушки. Это девушка 21 века. Я вот так хотел ее сделать. Там 21 век – это век различных технологий, это искусственный интеллект. Ну и вот так я накрутил, навертел. Ну, не знаю. Многим понравилось, например, не знаю, как другим. И 2 работки – это реалистического характера, да. Это работа с котом, которая называется «Теплый вечер». Вот. Осенний, теплый вечер. Это осенний, да, это осенний, теплый вечер, да, Это открытое окно, котик там, огни домов там видны. И поэтому вот как бы какой-то настрой есть. Ну и работа «Солнечный день». Это солнечный ранний осенний день. Там за окном там пейзаж такой, а на окне букет тюльпанов стоит. Ну вот таким образом я передал как бы настроение какое-то, может быть, теплое, осеннее. Ну, да, а я хочу сказать, что, вы знаете, картины – это как окно в мир художника. Знаете, вот каждый художник выразил свое. Кто-то осень, кто-то эмоцию осени, знаете. Но зритель, когда смотрит, я так думаю, что картина для него как в мир художника, в его внутренний мир, да, и он видит, может быть, ту эмоцию, или вот как Федор Петрович нарисовал свои картины, они яркие, они очень, действительно, я с детьми была на выставке, и дети обратили внимание на работы Федора Петровича, они очень эмоциональные. А я хотела сказать, вот для меня осень, я выставила картину совсем не похожую на осенних тонов там нет, она называется «Элегия». Девушка играет на скрипке, там такая скрипачка выставила такую работу. А у меня так получилось, что осень
пора, знаете, немножко грусти. У меня всегда в голове музыка осенью, такая грустная, знаете, такая с такими... Не совсем, ну, и как вам объяснить? Осень тоже бывает разные, да? И все, Да, все как вам цвета объяснить? радуги, они именно осенью встречаются. Да, но наверное, не да? совсем не грустная, а немножечко, знаете, такая вот, которая, где есть ностальгия какая-то, где есть какое-то, как вам объяснить, вот из прошлого что-то хорошее, сегодня ты это видишь. И я даже свою работу назвала элегия. Как бы элегия — это произведение, грустное произведение, да? Но даже в этой картине все равно есть какая-то надежда о том, что ну, это грустно. Осень же осень красивая пора. Очень много эмоций, красок. И в то же время грустно. Почему? Потому что это все очень быстро заканчивается. Завершение. Потому что как вот. так красиво было. Вот у меня даже во дворе столько листьев, такая красота. Я наслаждалась и думала, вот сейчас надо этим наслаждаться, потому что пройдет еще пару дней, и все это уйдет, мягко будет уходить уже в такие бледные, гниющие цвета, да, и все закончится. И поэтому все равно есть какая-то надежда, что придет весна, опять появятся те же самые листья, все будет пробуждаться. И я думаю, что мы художники, ну, не только мы, вообще человек, у которого душа художника, потому что художник — это не тот, что рисует, или это человек, который живет внутри творчества. Чем бы он ни занимался, даже если он вкусно чай заварил, он уже художник в своем деле. И он тонко чувствует вот эти передвижения погоды. И он наш зритель. Знаете, вот когда такой зритель приходит к нам на выставку, тогда есть такой диалог. Знаете, вот художника и зрителя. А картина, за каждой картиной какая-то история. Просто нет возможности с каждым художником общаться. Вот эта история, за каждой картиной есть история, которая находит своего зрителя. И какому-то зрителю вот эта история близка к сердцу, он чувствует, и ему нравится картина. Кто-то проходит мимо. У нас уже есть поклонники наших работ, вот Федор Петрович и у меня тоже, которым понравились наши работы. И нам это очень приятно. Мы сейчас тоже станем зрителями тех работ, которые представлены на экспозиции, и еще раз окунемся в осенний мир, где представили свои видения наши художники. Тетерева Таня, да. Узнаете работу Да, узнаем, да, художников, это Таня Тетерева. Она что-то новое на этой выставке показала, по-своему, немножечко, в другом ракурсе написала работу. Это Стёпы работа, по-моему. Вы сами успели посмотреть на выставке работы коллег? Ну, конечно, Ну конечно. да, у нас посмотрели. было время. Мы Дворниковой. Да, вы Наталья. знаете, очень хорошо, когда люди приходят на открытие выставки, потому что там есть возможность познакомиться с автором. А когда ты еще общаешься с автором, это здорово. Это ты уже понимаешь эти краски, пространство, все, что настроение ближе к тебе открывается. Просто хотела сказать, что искусство, оно не навязывает нам ответы. Человек, когда смотрит на картину, он не должен сразу понять, что там, а наоборот задает вопросы. И каждый человек сам себе задает вопрос, что он видит, какую эмоцию он чувствует. Он сам себе спрашивает, а что я чувствую, когда смотрю на эту работу? И когда он непосредственно имеет возможность еще пообщаться с автором, там совсем на другом уровне он чувствует эту работу. И получает ответы на вопросы, на которые сам не может ответить. Ну, да. Ну, это здорово. Я вообще приглашаю всех посетить выставку, потому что это человек становится выше духовно на одну ступень, посещая выставку. Это Кости работы очень интересно. У него тоже есть новые работы, которые вдохновляют. Работы, которые вы представили на данной экспозиции, они новые? Не, у нас традиция такая, что все новые работы выставляем. Все новые годы этого года, 25-го. Да. Вот интересная работа Вот это интересно, да. Константина Кельш, да, последняя работа. Последняя, она вот совсем по-другому написана. Там не просто реалистическое, как в его манере, Ага, да, а это уже образ своего рода, да? Ну вот да, так. он на шаг. Вы знаете, искусство очень интересно, оно многогранно.
он здесь через... А мою картину не показали. Не обратили внимания, наверное. Ну, не важно. Ничего, Ну ничего. да. Собрали тот видеоматериал, который запечатлел наш оператор. И тем не менее была замечательная экскурсия в творческий мир, мир художников. Еще раз посмотрели на осень глазами наших художников. Какие задачи вообще ставили, готовя свои работы к данной экспозиции? Наши художники. То есть это же традиционные, как вы сказали, правильно, Федор? Ну да, это весенние выставки и это осенние выставки. Как какие задачи? Задача, прежде всего, хорошие работы создать. Вот, каждый. Вот. Не всегда получается, знаете, иногда вроде как будто вот пишешь работу, а потом раз, и нет, все, не понятно. Бывают и такие случаи. Вот. Но каждый художник должен, он хочет выставиться, ну как и показать себя с лучшей стороны, да? И потом не просто вот на месте топтаться, а показать свой рост даже, вот это очень важно. И эта выставка, я так думаю, ну, я всегда об этом говорю, очень полезна тем, что мы как бы собираемся, выставляем свои работы, и мы то есть учимся даже друг у друга. Как вот нужно работать и так далее. Как дальше двигаться, куда двигаться и так далее. Просто я подумала о задачах. Тут трудно запланировать что-то. Знаете, работа художника, она немного зависит от вдохновения, от настроения. Задача, да, поставлена. Задача, вы знаете, не то, что хочется, чтобы работа, знаете, как зацепила зрителя. Чтобы она не просто была очередной написанной работой, какой-то сухой, мимо которой пройдут зрители. Ну, есть и такие, я не хочу сказать, что много таких работ, но, наверное, такие тоже есть. Вы же ходите на выставки. Иногда бывает, что мимо каких-то работ быстро проходишь, а вот вот возле какой-то работы остановишься и очень долго ее разглядываешь, да? И может, художники ставят такую задачу, но если художник искренний, вот если он честный самим собой, если он рисует то, что он чувствует, то, что у него внутри, вот из него выходит, зрителя не обманешь, он зацепит зрителя, зритель обязательно остановится, потому что там есть энергия этого человека, он показал свой внутренний мир, свою энергетику. Даже если человеку было грустно, вы знаете, вот картины, это, я же не зря говорю, я верю в это, во всяком случае, это какой-то портал в какой-то мир, внутренний мир художника и вообще в мир природы, мир всего. Потому что если художники же тоже бывают грустные, злые, завистливые, я не знаю, много, как и все люди, они же не идеальны. И если картина создавалась в такой ситуации, возможно, она передаст плохую энергию. И человек выйдет с этой выставки, сам не будет понимать, почему ему плохо. Бывает такое, увидишь какую-то экспозицию, и тебе нехорошо, а наоборот тревожно, да? А бывает такое, что вышел, и ты летишь, как будто тебе крылья кто-то прикрепил. Вот задача художника — дать позитивное настроение зрителю. Я так думаю, потому что мы же все равно имеем, ну как вам объяснить, мы несем ответственность немножечко перед тем, что мы посылаем в этот мир, и что люди почувствуют, как они пойдут потом в этот мир, как будут общаться с близкими. Ну, вот это важно. С какими эмоциями ушли с этой выставки? Ведь работы художников были новые, да? И вы познакомились с новыми работами коллег. Какие эмоции мы какие испытали? Ну, я лично, знаете, перед началом выставки очень сильно волновался. Почему? Потому что не все у нас выставились, и я думал, что выставка не очень будет интересная, содержательная, потому что всего лишь 9 человек выставляются, а у нас все-таки в организации где-то, наверное, больше в 2 раза, 30, наверное. Даже, 30? ну да, мне кажется, да. около 30 я думал, что это будет очень скромненькая, такая не очень яркая выставка. Вот. Но когда я пришел на открытие, я, честно говоря, даже не на открытие, когда уже выставляли мы работы, я уже понял, что выставка получилась очень интересная и содержательная, да, и разносторонняя даже. Вот. Чья работа вас зацепила? Ну, мне всегда нравится работа Фазлы, потому что это профессионал высокого уровня. Вот, и он достойно выставился, и он довольно много работ выставил, интересных. Знаете,
Мы всегда, вот художники говорим, что настоящий художник, он должен иметь свою тему, ну, на которой свою технику и свой стиль. У него все три этих составляющие есть, присутствуют. Своя тема, своя техника и свой стиль. И он, ну, с каждым годом подтверждает это. И работа его высокого... Правда, не все понимают эти работы. Людям, которым нравятся просто реалистические работы, как бы вот они говорят, ну, это как непонятно и все прочее. Но надо просто всмотреться, там есть образы. И тема у него гагаузская. Тема гагаузская, то, что надо. Вот. Работы Келиша тоже очень интересны. Да, они реалистические, но они очень интересные. И там, может быть, трех составляющих этих нету, но тема, своя тема, она, ну, прекрасно выставлена. И всегда люди обращают внимание на его работы. И вот последняя работа нам, художникам, понравилась, потому что там не просто реалистически изображены работы, а там это уже как бы образ был. Там заход или восход, красный там, и вот эти силуэты лошадей там движущихся. Это очень интересно, и смысл очень глубокий там вложен. Ну вот, пожалуй, что... Нина? Да, я солидарна с Федором Петровичем, потому что мне тоже работы Фазлы нравятся. Они, вот в этот раз он выставил работы, у него всегда разные настроения вот этих пятен. Ну, по-своему, вот у него композиция, он даже называет их композицией. Меня вот с детьми заходила, потому что дети говорят, а как называется работа? Я говорю, вот приглянитесь, она называется композиция. Но в каждой работе, если внимательно посмотреть, она на что-то настраивает. Я, например, вот в этих работах у Петра увидела совсем другое настроение. Даже ему сказала, вот в твоих работах у них сейчас другие оттенки. Даже сказала, вот, наверное, ты испытываешь, наверное, какую-то... Ну, что-то испытывает, у него что-то происходит. Потому что он говорит, да, ты почувствовал, так и есть. Говорит, чувствуете через работу, да? Правильно ведь? Да, да. И в работе, вот у него в этих работах, мне понравилось, есть много пятен, а внизу намек на ворота или двери. Ну, дверь, как будто такой, я даже увидела в нем, он не просто, может, он подсознательно это нарисовал. Но я вам говорю, что это означает? Это дверь как... или выход, или вход во что-то. Я так верю, что что-то хорошее, потому что за вот этими пятнами, у него холодные такие пятна были, может, есть что-то, намек на что-то теплое. Ну, и вопрос, видите, есть вопрос. Вот есть дверь, куда она ведет? Хорошее, плохое. Каждый сам уже настраивает себя, но через работу можно понять эмоцию художника. Я еще вижу, это тоже зависит от зрителя, в каком состоянии тоже зритель. Вот я работаю в художественной школе уже, ну, Федор Петрович тоже, мы учителя уже больше 30 лет, мы несем свою вот эту вот работу. Но я с детьми часто же бываем на выставках, я обратила внимание на детей, знаете, дети тоже, они тоже очень искренне. Им тоже понравились работы Федора Петровича. Они сразу зацепились, фотографировались даже после этих работ. Они притягивают своей яркостью, своим позитивом. Вот, Федор Петрович, у вас теплом таким вот. В ваших работах веялось что-то такое, я даже не знаю, вот молодежное что-то. Вот глядя на ваши работы, вот я комплимент вам. Молодежное? Это я такой... Такое ощущение, что это душа молодого человека писала эту работу. Ну, серьезно, так и есть. Может быть, вы это... Может, внутри от вас это есть, может, вы это не ощущаете. Может быть, не то, что не ощущаете, может, вы это передали, сами не зная как. Келиш тоже, Кости тоже очень работает. Кости работы всегда интересны. Мы же знаем Кости еще очень как хорошего человека. Он настолько любит то, что он делает, и это тоже отражается в его работах, а ясно, и что у нас тоже отражается, мы тоже это чувствуем. Вот. Скажите, пожалуйста, какие художественные техники используете в своем творчестве? Ну, я лично работаю только в технике масляной живописи. Вот. А художники, конечно, разные техники используют, разные материалы. Поэтому, ну, на этой выставке у нас в основном это масляная живопись, да, и что-то есть пастель. еще. И пастель есть, да. Ну, и вот моя работа в технике гризаль сделана. И только там два цвета, черный и белый. Графики у нас не представлены в этот раз.
Ну, Нет. технику тоже. Ну, как сегодня очень много возможностей, очень много технологий. И сегодня, знаете, тоже опять же вернусь к детям. Я немножечко завидую им по-хорошему, что у них столько возможностей, столько материалов, Да. столько всего. Кажется, что нам это, если бы это дали бы, мы бы столько всего сделали бы. Но, к сожалению, дети сегодня очень трудно что-то создают. Не то, что без нашей. Да, мы проводники, мы им должны помогать, но это не наше поколение. Мы были изобретательнее. Вот у них вроде все есть, может быть, вот эти гаджеты им мешают, но им трудно сейчас что-то придумать. Вот, к сожалению, это уже другая тема, но так оно есть. Поэтому техник разных, и выбор техники тоже за художником. Это его, как вам объяснить, его любопытство, попробовать себя в чем-то. Это интересно. Вот я, например, в своей работе вот что-то новое захотелось нарисовать. Меня немножко натолкнул мой брат. Он тоже очень любит творчество, и сам рисует тоже. Он как-то мне сам сказал: ты попробуй что-то другой техники, что-то другое нарисовать. И я вот думала, что можно, ну и попробовала себя. И мне это понравилось, это выражение. Сегодня наши дети, они тянутся в художественное искусство? Вы ведь работаете с детьми, вы это чувствуете, вы это видите? Да, конечно, тянутся, но, как вам сказать, дети, они разные бывают. Бывает, я же говорю, бывает талантливый ребенок, но очень неорганизованный, он отвлекается очень сильно. Неусидчивый. Неусидчивый, ну вот очень много таких. А есть ребенок, может быть, не талантливый, не способный, но он сидит, упорно работает, да, и что? И в конце концов он Что-то даже получается? превосходит этого талантливого, да, которому легко все дается. Поэтому разные дети бывают. Сегодня ваши воспитанники, ну, коль более 30 лет уже работаете с детьми, они где-то, или правильнее, если сказать, стали художниками? Конечно, Много, конечно, стали, да. Где они реализуют себя как художники? Ну, я могу про своих сказать. Мои ученики, они в архитектуре, есть архитекторы, не один, почему-то больше туда ушли. Есть, которые занимаются художественной фотографией. Моя ученица закончила мединститут, но когда я ее встретила, оказалось, что она говорит, не зря я ходила в художественную школу, медицина отошла на второй план и победила вот желание заниматься искусством, художественной фотографией. Это стало ее основной работой. Мне было очень приятно. Потом есть преподаватели, которые в других уже городах работают, преподают тоже. И у Федора Петровича еще больше. Федор Петрович есть знаменитый ученик. Ну, ваш вот этот. Кто? Кого бы вы отметили? Ну, ваш знаменитый, который в Москве работает. Как его? Ой, Ковыржик. Да, Ковыржик. Вот ваш да. ученик, Федор Петрович, есть Николай чем гордиться. Ковыржик, да, он довольно... Он художник-модельер. Он стал известным, да. И это гордость нашей Гагаузии. Ну да. И вообще у меня много этих выпускников, которые за пределами, где-то, может быть, в Кишиневе есть, за пределами Молдовы и так далее, и так далее. Много выпускников. В каких направлениях художественное мастерство помогает детям в жизни? В каких смысле? профессиях? Ой, В каких направлениях? В каких направлениях, в каких профессиях? Профессия. Да, в помогает. каких, то есть кроме как художников, да? Да. Я бы сказала, сейчас, Федор Петрович, прерву вас, я бы сказала, во всех профессиях. Вот я тоже самое хотел сказать. Ну, говорите теперь вы, да. Не, потому что ребенок, занимаясь изобразительным искусством, он творчески развивается, как творческая личность. А что такое творчество? Творчество ведь оно в любой профессии необходимо. Но также творчество подходит уже в любой области, где бы он ни работал, он уже творчески подходит. То есть вот, мне кажется, так, может, дополнишь? Я дополню. Я бы, если была бы возможность, я бы каждого ребенка старалась бы дать ему какое-то художественное образование. Или в изобразительном искусстве, или в театральном, или в музыкальном. Знаете, у меня есть ученики, я не знаю, об этом уже без конца говорит, особенно если один мальчик, один ученик у меня, он и в театральном занимается, и он и танцевать любит, и рисовать. И у него
он такое рисует. Вы знаете, детям лучше, знаете, вот иногда нам даже не надо мешать им себя выражать. Да. Потому что мы должны, наша задача может быть не просто навязать ему свою технику или свой вид, как ты видишь это искусство, а может быть разглядеть в нем что-то его и дать ему возможность его раскрыть. Понимаете, для этого надо дружить с ребенком, надо быть ему другом, потому что он же делится, и ни в коем случае не критиковать его. Вот я стараюсь так, и у меня дети, они все мои друзья, вы знаете, они приходят, обнимают меня, уходят, обнимают меня. Знаете, они так, пока они не обнимут меня, они не прощаются со мной. У нас какая-то такая традиция получилась. Кстати, я работала в школе художественной Чедерлунги с Федором Петровичем. Да. Если вы заметили, Федор Петрович, у нас был один кабинет, и мы одинаково детей учили. Мы в конце недели устраивали детям чаепитие, помните? Было. Да, и дети, вы знаете, они детей, в это время, да, они делились своими эмоциями, каждый рассказал про свою жизнь, и в них раскрывалось то, что дети даже читали нам свои стихи. Вы знаете, вот что интересно было, дети же любят писать стихи, они делились с нами своими сокровенными какими-то моментами. Ну вот, я считаю, что мы даже в этом смысле с Федором Петровичем похожи, потому что у нас даже дети были одинаковые. Ну как, вот одинаково воспринимали этот мир. Если вернуться к объединению Гагаузарт, как участие в объединении влияет на ваше творчество и профессиональную работу? Как это участие в этом объединении влияет? Ну, более серьезный подход, мне кажется, и какая-то ответственность все-таки за честь нашего объединения, чтобы оно с лучшей стороны себя показывало. То есть работы вот это и все прочее. Так что... Ну и хорошо, что есть объединение, потому что когда художники собираются, они же, особенно симпозиумы, очень важно, они же вместе создают работу, друг у друга учатся, делятся. И очень, что интересно, вот эти объединения, и выставки, кстати, тоже, они вдохновляют на то, чтобы вообще продолжать работать и выражать себя. Потому что мы живем в таком мире полном суеты, и она нас захватывает. А когда пообщаешься с каким-то художником, видишь его работы, выставку, уже не терпится, думаешь, вот, рождается что-то новое. И возникает желание, что-то творить новое, да? Ну, также писать картины. Я, например, еще вижу в это, я вот люблю путешествовать, я в последнее время стала чаще путешествовать, и я в каждом новом городе я люблю заходить в какие-то храмы, на выставки и видеть. И тоже, вы знаете, когда приезжаешь, как будто идет перезагрузка, и у тебя что-то рождается. Может, не то, что ты видел, ты можешь нарисовать, но ты уже что-то другое, более интересное, что-то из себя выразишь. Но оно, вот я не знаю, как у Федора Петровича, наверное, у всех художников. Иногда картина живет в нас долго, вот там месяц, два, годы. И потом она выражается. Потом она вот так вот берется и рисуется. Это тоже какая-то магия. Нельзя нарисовать по заказу вот так вот быстро. А бывает совсем по-другому. У меня, например, бывает как сел, пустой холст передо мной, ни одной мысли нету. И я просто пятна вот начинаю ложить, а потом из этих пятен я уже вижу какой-то образ, и у меня уже сама рука уже идет. Тоже и интересно. такое бывает, тут экспромтом можно так. Ну да, вы же не просто так сели пятна написать, значит, внутри у вас уже что-то подтолкнуло вас к тому, чтобы эти пятна... Ну, тут можно спорить, художники все разные. У нас уходит 2025 год. Если сказать лично о каждом творческом пути вашем, творческие открытия, либо изменения какие-то в течение этого 2025 года произошли? В чем-то новом себя успели, может, попробовать, что-то новое для себя открыли? Было ли? Запомнился 25-й год? Нет? Ну, в какой-то мере мне запомнился, потому что вот последние работы я вот что-то новое уже открыл для себя, то есть и примерно наметил, куда дальше развиваться, каким образом.
Мне так кажется, не знаю, может, со стороны Мне тоже по-другому. Наверное, она запоминается тоже картинами, написанными в этот год. Потому что мы же датируем их. И, значит, в этот год родились эти произведения. Сколько работ в этом году? Я в этом году 3 работы написала. Но, конечно, мало, надо больше писать. Просто очень много еще другим занимаюсь. Но, опять же, иногда нет смысла их, ну как вам объяснить, просто писать ради того, чтобы просто количество было. Иногда просто в этот год родилась одна работа. Причем они все рождаются, знаете, всегда есть повод. Вот я опять вернусь к этим путешествиям. У меня в каждом путешествии рождается желание что-то сделать и кому-то подарить, может быть. Ну, просто у вас короткая же передача, много не расскажешь за это время. Просто всегда вот этим и запоминается картина, потому что у каждой картины есть своя история, наверное, у каждого художника. И если ты видишь 25-й год, ты написал эту картину, все, ты уже знаешь, что сподвигло тебе это написать, как она писалась, для кого. Я не знаю, я больше дарю своих работ. Ну, к счастью, вот недавно мне заказали работу. В последнее время мне нравится писать портреты. И мне заказали вот портрет. И сейчас вот работаю над портретом чужого человека. Я буду как бы рисовать чужого человека, не зная его. Для меня это новый опыт. До сих пор я писала знакомых людей, и их легко писать. А вот теперь это будет что-то новое. Тоже для себя. Гагаузские мотивы, что-то традиционное, присущее гагаузскому народу в вашем творчестве имеется, Инна Федоровна? Ну, в моем творчестве имеется. Может быть, не так уже и ярко это показывает, но даже в последних работах, я думаю, можно найти что-то, нечто гагаузское. Мы здесь живем, мы выражаем свое видение этого мира, в котором мы живем. Я лично родился, вырос не здесь, но я уже более полувека живу здесь, поэтому для меня гагаузский народ – это родной народ. Ну и я, к тому же, гагауз на 50%. А у меня, вот скажу честно, вот я когда была директором галереи художественной, я тогда больше касалась вот этой гагаузской, ну, как вам сказать, темы Гагаузии. И там очень часто были открытия художников, которых много... Потому что я узнавала, что в Гагаузии есть много художников, знакомилась с ними. Именно в тот период у меня проснулось вот это желание что-то делать на эту тему. Я даже именно в этот период и рисовала. А потом вот я вот сейчас ушла с детьми, рисую. Уже вот, ну, как отдалилась немного. Ну, не знаю, может, опять вернусь когда-то, что-то нарисовать, что-то на эту тему. Но это интересно. Это всегда, если ты варишься в этой среде, обязательно она выплеснется в этой работе у тебя где-то. Мечта или проекты, о которых вы думаете реализовать, может, в будущем есть? У меня есть. Ну, У меня тоже есть. Ну, рассказывайте про свой. Мечта участвовать в каких-то международных выставках, престижных выставках. Вот это хорошая мечта. Мы, конечно, уже участвовали в этих подобных выставках, были у нас и международные симпозиумы, все, но хотелось бы еще более. Есть предложения, есть идеи, есть уже рассматриваемые варианты. Ну, или это просто желание? Это просто желание, кажется, да. Ну, и вот есть какие-то, может быть, идеи, есть, бывают, появляются, но пока что это так. Надо пустить, отдать, говорят, Богу, Вселенной, кто как правило воспринимает, и оно исполняется. У меня тоже есть мечта, вы знаете, я мечтаю уже на протяжении какого-то времени, когда-то я не знаю, как это сказать, у меня набралась небольшая коллекция. Я еще люблю коллекционировать работы художников, разных, с кем общаюсь. Здесь получается, что удается какую-то работу или купить, или приобрести, или дарили. У меня небольшая коллекция работ есть. И вот я мечтаю открыть, у меня есть помещение, открыть такое небольшое арт-кафе, в котором люди могли бы зайти, посидеть, выпить чашечку кофе и видеть постоянные меняющиеся экспозиции. Чью-то, может быть, даже одну картину. Но он же спросит, а что это за картина, чья? И, скажем, тот, кто, скажем, мой сын или я, рассказывать о художнике, об этом. Чтобы было место, куда человек придет не просто посмотреть работы и уйти, а вот тепло, вот выпить чашку чая и поговорить о каком-то художнике. О тем, кто работает, что ты видишь.
Это интересно было бы, чтобы какая-то точка была у нас в городе такая. Вот мечтаю такое вот открыть. Может, когда-то удастся. Как говорится, мечтайте, либо мечты имеют свойство осуществляться. Да, у нас чуть более 30 дней остается до Нового года, желания уже есть, и всё. их очень важно будет загадать в новогоднюю ночь. И пусть они осуществятся, ваши желания, ваши пожелания, ваши мечты и те проекты, может, даже о которых вы не знаете, но пусть они будут творческими и позитивными. Вам спасибо за участие, благодарю вас. Спасибо. И за работы, которые непосредственно красуются на выставке. Выставка будет открыта еще около месяца. И да, конечно, и гости, и жители города Камрата. Обязательно посетите выставку и наполнитесь яркими впечатлениями и незабываемыми эмоциями от работ, которые предоставили нам наши художники, свои творческие работы. Ну а вместе с нами этим добрым утром были Нина Пеева и Федор Дулогло, члены Союза творческого объединения «Гагаус Арт», художники наши уважаемые, которые также выставили свои работы на выставке «Гюси Эргиси и Кибин Ерми Бейш». В региональной галерее есть возможность увидеть работы и наших гостей, и других наших уважаемых художников. Гостей провожаем, а программа продолжается.